У Тетяни із Сан-Франциско також цілий тиждень кипіли пристрасті. Проте у дівчини не залишилося часу на з'ясування стосунків. Їй потрібно визначитися, хто з чотирьох хлопців поїде сьогодні до України. Хлопці чекають на Тетяну. Вони розуміють, що розчарували дівчину, тому назавжди попрощатися з нею може кожен. Мені здалося, що їй вже набридли ці мої пісні. танцы, шароварщина. У меня есть такие сомнения, что могу я поехать домой. А я думаю, это будет либо Вова, либо Дима. Ну, вчера был трэш. Вчера, конечно, я с собой не очень доволен. Я понимаю, что через несмут Татьяна может выгнать меня. Ну, с собой я доволен. Мне, я думаю, ребята помогли. Добавили себе минусов, скажем так. Тання має прийти з хвилини на хвилину. Несподівано вова з Луганська покидає місце подій. Кстати, крута ідея. Хлопець вирішив втерти носа суперникам. Зачет. Доброе утро, мальчики. Ты в любом случае, не подумай, что это взятки. Просто Я ты знаю. мне искренне Спасибо. нравишься. Спасибо. Многие из вас меня разочаровали. Мне было достаточно немного стыдно. Вовочка. Ты останешься со мной в Сан-Франциско? Конечно. Вовочка, а он мне пригляделся к сердцу ближе в данный момент. <laughs> Володя, ты сам знаешь, что было. Мне очень было неприятно перед моими подружками. Я вижу, что ты очень перенервный человек. Со мной. Конечно, да. Дима! Почему ты улыбаешься? Потому что я старался быть самим собой. И я в принципе знал, что эта черта моя, может тебе не понравится, моя. А если ты обижаешь моих подружек, ты меня обижаешь. Некрасиво. Я буду очень стараться у нас все начиналось так хорошо с Димой. Я действительно запуталась в чувствах своих. Я не считаю, что у нас еще точки полностью поставлены. Я не могу его отпустить, не поняв его полностью. Артур, извини, но ты уезжаешь обратно в Киев. Безумно рада нашему знакомству. Просто я не почувствовала огромнейшее притяжение ко мне. Спасибо тебе большое, честно. Мне жаль, что ты не рассмотрела всего. У нас больше отношений, чем дружеские не будет. И я не хочу ему морочить голову, то есть я не хочу его мучить абсолютно. Она и так стала уже достаточно человеком жестким. Много кто обижал, и желаю лишь только, чтобы никто не портил ее в дальнейшем и не сбивал с той дороги, которую она себя выбрала. Успокоился? Я и не переживал особо. А Дима переживал -то.